Если вы будете на озере Гарда, непосредственно в городе Рива-дель-Гарда, то вы непременно должны посетить красивые водопады Вороны. Это яркий пример того, что вода камень точит. Водопад сформировался в течение 20 тысяч лет, и сегодня, благодаря правильному настроенному свету, вы можете увидеть его во всей красе. Водопад Ворона расположен всего в 3 километрах от Рива-дель-Гарда. Он берет свое начало из озера Тена, а грот, в котором его можно увидеть, был сформирован исключительно природой 20 тысяч лет назад. Это место поражает своей красотой. Торжественное открытие водопада состоялось 20 июня 1874 года. Водопад разделен на две части. Нижнее ущелье – это окончание водопада, его высота 55 метров. Верхнее расположено на 40 метров выше. К нему ведут 115 ступеней среди красивых растений и цветов ботанического сада, а также 15-метровый туннель. Как вы могли догадаться, посмотрев это видео в конце, что особенность этого водопада Вороны заключается в том, что он расположен в гроте, а не на открытой местности, как большинство других. Это действительно очень большая редкость. Конечно, камера не передаст всех этих ощущений и всех этих эмоций, которые можно увидеть вживую. Мы пытаемся их запечатлеть. Приятного просмотра. Всем привет! Приехали на интересное место Каскада Вороны. Посмотрим сегодня. Это получается место водопады натуральные, ну и вмешательством людей. То есть там это все как пещеры сделано. Сама природа, да, их сделала, ну а люди уже сделали ступеньки, подсветку, ну и все такое. Очень колоритное место. Пойдем посмотрим сейчас. Здесь сделаны места для отдыха перед входом. Можно заказать водички, посидеть, передохнуть в красивом месте, попить минералочки или аперольчика. Может, кто-то пиво хочет. Так что посидеть, поесть мороженкого. Так, ну вот подходим. Сразу же здесь сувениры продают. Да. Наши детки. Так. Ну, а пойдем туда сейчас. Так, вот Рома купил билеты, мы уже купили, зашли сюда. 22 евро получается. Вход стоит 2 взрослых и 2 ребенка. Так, ну здесь стоит что? В масках. Так, ну вот картинки, как это все делалось и как это все было. Мы сейчас пойдем. Здесь немножко прохлада веет. Буду снимать, смотреть сам. Так что стараюсь заснять побольше. Это клима работает? Нет, это видно из-за водопадов, из-за горных. Рома спрашивает, что клима работает. Вот здесь, по-видимому, то, что из-за водопадов. Такое орошение здесь идет. Смотрите,
где люди ходят. Приходится постоянно играть со светом, потому что по-разному цветовая гамма играет, то солнце светит. Плавают большие рыбы. Меня слышно или нет? Вот здесь мокро. Ну что, как? Эвелин? Это где были мы сначала, и потом мы поднялись по горной дорожке. Сейчас надо будет камеру почистить, потому что там вот он бьет. Сейчас пойду еще раз, покажу вам, потому что все брызгает, все мокро. Ну, конечно, сила воды бешеная. Смотрите, как он разбивает здесь все. Это просто. Если вы не представляете, какой холодный воздух, как все становится сыро, как будто я нахожусь там прям в водопаде. К сожалению, села батарейка. Было по плану запланировано еще поснимать на Тенузе или озеро Тенну в Италии, в горах, которое славится своей бирюзовой водой. Поэтому мы